Вышел из Мишеронского. Время 10 часов. Красная линия. Не знаю, почему так называют эту грунтовку. Прямая, как стрела, идет на север. Через весь Костеревский полигон. Вот. До озера Кендур где-то 10-12 километров. Погнали. Как всегда, в своей манере. Нет бы нормально идти. Нет, вот я сейчас, бля, срежу. Быстро, бля, дойду. А быстро-то ни хера не получается. Вроде кажется, что возможно пройти. Да, жесть. Вот и куда прийти? Так, туда бесполезно. Какая-то, блин, как будто просека, нет, ни хера не просит. Короче, иди, блядь, по вот этим провалам. Опять куда-то. Всегда, блядь, какие-то нюансы неучтенные. Ух ты, нифига себе малина. Какая классная. Ну так-то ничего, в принципе, можно идти. Так. Ну, единственное, что вот это заболоченное. Небольшой участок. Да, вот про него, кстати, я и говорил. По бокам несутся, нормально. Жарим мясо, гречка уже готова. Михаил вытащил лопатку для перемешивания. Чай закипает. Да. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Вернулись мы с Михаилом на озеро. Короче, пытаемся сейчас похлебку для карасей сделать из муки. Покажи, Потому короче. что забыли манку. Да, покажи им, Миш, в какой посуде ты делаешь. В рюмке. Коктейль. Я забыл свою камеру. Только где забыл, не знаю. Я надеюсь, что все-таки на лагере. Ну, если здесь мука, ну, я не знаю, для чего она здесь. Не пирожки же здесь готовили. Скорее всего, рыбу кормили этой мукой. Приманка, может, просто тупо. Ну, может Подкормка. быть.
Мгм. В общем, вот так вот, ладно. Так, подожди, а давай попробуем в этот, в рюкзак-то. Так, давай. А ну, взваливай-ка. Ну что, как ты думаешь? Нормально. Нормально? Ну все, забираем камеру, поэтому. Переделывать можно. А у него шнурок развязался. Блять, ну как всегда. Шнурки говно, на самом деле. Я-то завязывать их умею. Вот он, родимый. Переехал вместе с нами. Отлично. Спустя почти год. Так, первым делом собраться. Да, а потом напилить еще немножечко. Так оно и будет. Да. Наверняка его сейчас. Наверняка его сейчас нужно пройти по суху. Какой красивенький. Ну что, побежишь? Почем Давай, зря. давай, давай. Он уже, смотри, не убегает. Он такой, все, пойду я с тобой, ты добрый. Walking like a man, hitting like a hammer, she's a juvenile scam. Never was a quitter, dancing like a raindrop. She's got the look. Hallelujah bow, cause heaven's got a number when she's spinning me around. Kissing is a color, but loving is a wild dog. She's got the look. She's got the look, she's got the look, she's got the look, she's got the look. What in the world can make your brown eyed girl turn blue? When everything I'll ever do, I'll do for you. When I go la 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 la, she's got the look. Fire in the ice, naked to the T-bone is a lover's disguise. Banging on the head drum, shaking like a mad bull. She's got the look. Swaying to the band, moving like a hammer, she's a miracle man. Loving is the ocean, kissing is the wet sand. She's got the look.